створила передумовы для продолжения работы с Международным валютным фондом, Лисия Якова находится в Украине. Продолжится проведение демократических переговоров. Украинский народ вильно высылал свою волю на парламентских выборах за новым выборчим законодавством. В ближайшем часе он будет отвергать план захода с удосконаливанием выборчего законодательства. В основу ИКОВа покладана рекомендация БСЕ, еще до парламентских выборов в Украине 2012 -го года. Продолжится реформирование системы правосудия. Криминально-процессуальный кодекс створил належные у для подальшего взмительного верховенства права Украины. Уже приняты законодавчие акты, скримованные над досконаленной судовой систему, Комплексно реформованы засада адвокатской деятельности. Одночасно, денными, та милиции, в одночасном порядку дневного завышается подальшее информование прокуратуры и милиции с взмительной заложенности судей заданиям заданием завершается выполнение плана день счета легализации визового режима. Мова не только про мильное на пересылание наших громадян, а и их проваджение европейских стандартов в сфере юстиции, и свободы и безопасности. Проведена системные реформы в таких сферах, как охрана кордона, миграция, захист персональных данных. Реализуются заходы с примования на борьбу с организованной злочинностью, торговлей людьми, наркотиками, выбыванием кошки Терроризм. В парламент подано пять законопроектов, принятие которых важно для обеспечения реализации визового режима. В следующем неделе уряд передаст до парламента еще два законопроекта, относно устанавливания институционной системы защиты персональных данных и запобегания та противодействия дискриминации. Таким чином, хочу наголосить, что уряд выполнил практически все задания первого этапа планов.